Приехал к нам на ремонт SsangYong Action. Слетел ремень. Естественно, мы поменяли там шкив, количество вала, сам натяжитель, гидравлический, все неудобно меняется. Поставили все, завели, а тут прям на поворотах сильный скрип. Естественно, мы посмотрели, насос клинил. Насос вот, клинил. Из-за того, что она клинила, обломила шпильку здесь, который крепится к кронштейну. Сейчас я вам покажу. Вот видите, обломила верхний болт. Естественно, мы насос заказали новую, поставили, но скрип остался. Крутить рулем невозможно. Мы хотели уже рулевую рейку поменять, систему промыть. Хорошо, что позвонили людям, которые занимаются рулевой рейкой. Советую вам купить новый ремень сразу. Вот такой, на такой двигатель бензиновый. Из-за того, что ремень был длинным, она имеет свойство растягиваться. Из-за этого происходил скрип на этом машине. Поменяли новый ремень, поставили. Все четко заработало. Поэтому имейте в виду, чтобы не мучиться, как мне. Если купили SsangYong, то продайте. Если нет, то мучайтесь.